Перед подключением стиральной машинки нужно читать инструкцию. В этой машинке конец сливного шланга должен быть не ниже 60 до 90 см от пола, то есть выше уровня воды в баке, для того, чтобы вода не сливалась во время стирки и не добиралась постоянно, что приводит к перерасходу и недогреванию. Обратный клапан на конце сливного шланга устанавливается для того, чтобы запах и прочие из канализации не проходили. По той же причине и надежности лучше жесткое соединение с канализационной трубой без манжеты редукций. Что за желто-зеленый провод? Это заземление, чтобы от воды и раковины не кусало током.